находящегося в ней. Я воспроизведу. У Челати его команда. Я сообщу вам последнее поручение. Последнее? Сообщение требовалось передать таким образом, чтобы избежать возможных утечек. И никто, кроме вас, не должен знать его содержание. Ведь я объясню, как вы сможете передать боссу его дочь. Как мы сможем... Ее передать. А теперь слушайте. Когда прибудете в Венецию, разыщите эту статую и заберите оставленный внутри нее диск. На нем содержатся сведения, где и как вы передадите дочь. Тушите! Абакио, на паузу. Да. Он стоит у самого въезда в Венецию. Это у вокзала Санта-Лучи. Я узнаю этого льва. На этом все. Вы обязаны достать диск. Меня уже успели заметить. Главное, безопасно передать Триш ее отцу. Все остальное не так существенно. Мне нельзя оставлять никаких зацепок. Это заслуга босса, что я провел жизнь в достатке и успел как следует насладиться всей ее красотой. На этом моя миссия окончена. От всего сердца желаю вам добраться живыми. Он застрелился!